Смотри, по машине. Вы ушли с маршрута. Кошмар. И этот не проедет сейчас. Бревно. Как бы на нас тут чуть не упала бы еще. Как бы на нас тут ничего бы не упало. Надо же в это время это. А я тоже начал так клоняться дерево. Кошмар. Я сейчас затаскиваю.